Эмоциональное пренебрежение ощущается как насилие и вызывает те же самые чувства. Вы можете чувствовать весь этот спектр злости от небольшого раздражения прямо до гнева. Вы можете ощущать. И это окей, это ваш внутренний сторож, ваши внутренние охранники подсказывают вам: эй, здесь идет вмешательство в мои границы. Надо это исправлять, надо что-то с этим делать. С вами Татьяна Кремнева, и будем говорить сегодня про невербальное пренебрежение. Я психолог, гипнолог, и моя задача делать просвещение, рассказывать как можно большему количеству людей о том, как выстроить свои границы, как убрать синдром посттравматического стресса. Это может быть и военный посттравматический стресс, и после абьюзивных отношений. И тема про невербальное выражение пренебрежения, она такая остренькая. Мне ее подсказала клиентка, она рассказывала мне историю о том, как муж сделал какое-то выражение лица, типа вот такое вот. И она сказала: знаете, Татьяна, вот здесь невозможно что-то предъявить, потому что за слова можно сказать: мне неприятно это слышать. За какие-то действия, когда человек каким-то образом неприятно касается, тоже как-то проще сказать. А вот эти вот все микровыражения, положение тела, интонация, это вот так тоненько. Это такой пласт эмоционального абьюза, невербальный. Невербальное пренебрежение, оно опасно тем, что его сложно заметить. Его очень часто осознать сложно. У человека возникло какое-то микровыражение на лице или положение тела по отношению к вам, и вы не можете это прямо в моменте, прямо сейчас отследить. И начинает возникать ощущение, что действительно может быть со мной что-то не так. Потому что слова мы уже привыкли осознавать, наши поступки мы привыкли осознавать, и очень часто вот эти вот все выражения, они не поддаются осознанию, но накладывают на человека определенное ощущение, определенное состояние и определенные чувства. Невербальное пренебрежение трудно описать. И достаточно просто сказать: мне не нравятся такие слова, что это было за нападка на меня, расскажи. И сложнее в моменте отследить и сказать: а что это было у тебя за выражение лица? Что это? Расскажи мне, пожалуйста, это очень интересно. Потому что человек может сказать: тебе показалось. То есть подключить еще и газлайтинг, подменить реальность. Вы это видели, это выражение лица, а у него этого выражения как будто бы и не было. Невербальное пренебрежение также очень сильно бьет по самооценке, потому что чувство, что ты невидим, ты незначим, оно очень сильно влияет на чувство собственного достоинства и очень сильно снижает самоуважение, потому что невербальное пренебрежение – это не что иное, как неуважение к другому человеку. И последний момент – это форма эмоционального лишения. Так как человек – существо социальное, нам необходим контакт, взаимодействие, нам необходима обратная связь. И поэтому очень сильно эмоциональное лишение влияет на тех людей, особенно у которых тревожный тип привязанности, и человек ориентируется на обратную связь от внешнего мира. От близких людей, от людей, которые на работе, в компаниях, хобби и так далее. И я хочу сейчас рассказать про все типы невербального пренебрежения. Это может быть презрительная мимика, закатывание глаз, вот эти вот все усмешечки, кривые выражения лица. Это может быть взгляд такой, знаете, сверху вниз. Ну типа: что ты здесь как муха летаешь, надоело уже. Это может быть пустой взгляд. Взгляд направлен на вас, но мимо вас. Человек смотрит сквозь вас, и вы что-то рассказываете, чем-то делитесь, может быть, чем-то занимаетесь совместным, но человек с совершенно пустым взглядом. Отсутствие зрительного контакта. Это когда человек не смотрит на вас, занимается чем-то, ковыряет ногти, смотрит телефон, занимается тем, что он какую-то обивку мебели, что-то с ней делает, что угодно, лишь бы не смотреть вам в глаза. Кстати, проводили эксперимент, когда маленьким детишкам отказывали в зрительном контакте. И они не понимали, что же делать. Они непривычны к этому. Они начинали изучать, что же я могу сделать. И в конечном итоге они плакали, им было это очень сильно дискомфортно, потому что мама сидела напротив, и она отказывала в зрительном контакте. И так как мы социальные существа, конечно, мы нуждаемся в зрительных контактах. Следующий момент – это пренебрежение через позу или тело. Когда человек сидит к вам боком, он не заинтересован в том, чтобы с вами взаимодействовать.
Или он сидит к вам спиной. Это тоже может восприниматься как ощущение давления и игнорирования, лишения чего-то. Это могут быть закрытые позы, когда человек сидит в закрытой позе, руки, ноги скрестил. И, естественно, это ощущается как отвержение. И еще один момент – это игнорирование присутствия. Кто-то заходит в комнату, и на него никакого внимания. То есть человек даже не поворачивается, даже взглядом не показывает, что вошедший для него значим. Пренебрежение при совместном отдыхе и при совместном времяпрепровождении. И первое – это телефоны, гаджеты. Это когда человек утыкается в гаджет во время ужина, во время просмотра кино. Здесь, кстати, хочу защитить СДВГшников. Это те люди, которые не могут смотреть долго одно и то же, им нужно быть все время в каких-то процессах. И человек может смотреть кино и параллельно работать, параллельно листать ленту. Но при этом, если вам это дискомфортно, вы можете попросить человека о том, что не смотри, пожалуйста, телефон, когда мы смотрим фильм. И в то же время пойти навстречу. 20 минут кино, окей. А потом СДВГшнику начинается просто невыносимо, понимаете? И идите навстречу, если вы знаете, что ваш партнер СДВГ, то смотрите кино по 20 минуточек. Игнорирование инициативы. Например, вы предлагаете провести вместе время. Вы предлагаете приготовить ужин, выйти на пикник, совместно заняться каким-то видом спорта, если вы спортивные люди. Но человек говорит, вроде как обещает, но ваши планы никогда не реализуются. А не реализуются они опять-таки в силу того, что это невербальное пренебрежение. И еще один момент про игнорирование инициативы. Человек может молчать, отвечать междометиями, может отвернуться от вас, никаким образом не поддерживает вашу инициативу. Удивительный момент, который связан с тем, что у человека развивается индивидуальная глухота. Что это значит? Это значит, что человек прекрасно слышит информацию от других. Человек прекрасно понимает то, что ему говорят другие. Но когда вы пытаетесь ему что-то объяснить, вы пытаетесь что-то донести ему, вы даете советы, потому что у него был запрос на совет, на помощь от вас. Но человек при этом избирательно глухой. Знаете, такой пример, когда девушке говорит что-то подруга, она приходит и говорит, ты знаешь, мне Ира вот что сказала, что у меня, оказывается, удивительные волосы, восхитительные, красивые. И муж такой, да, вообще-то я тебе говорю об этом весьма регулярно. То есть вот она, избирательная глухота. Слова человека никак не воспринимаются, не слышатся, даже если они повторяются неоднократно. Дальше это пренебрежение через тон голоса. Ну, конечно, это безразличный монотонный тон, типа ага, все остальные междометия. Тут я хотела бы исключить из этого момента подростков, потому что их задача как можно больше отделиться от родителей. И поэтому они создают вот эти вот ага, о, а, различные звуки для того, чтобы поменьше с вами контактировать. Это не значит, что они вас не уважают. Это их биологическая задача отделяться от вас. Ну и я считаю, самым жестким способом эмоционального насилия это игнорирование. Это молчаливый бойкот, в котором вообще вы никак не замечаетесь. Вы живете вместе, но человек не говорит ни доброе утро, как обычно, не целует на прощание. Человек никак не замечает вас. Вы стали для него пустым местом. Это один из самых жестких способов эмоционального насилия. И вот этого самого невербального пренебрежения. Ни одного слова. Просто холод, просто молчание. Ну и мое любимое – это утомленные вздохи. Ну, это сопровождается, естественно, еще каким-нибудь скучающим выражением лица. Это может быть какое-то сопение пренебрежительное такое. Человек аж перебивает ваши речи своим сопением. Ну вот оно такое драматичное. Мамы наши любят очень часто так делать. Цоканье, кстати, тоже. Ну и закатывание глазок в это время, конечно же, вот оно прекрасно. Еще один момент – это пренебрежение в заботе и поддержке. В ситуациях, когда вам плохо, когда вы плачете, когда у вас что-то болит, когда вы болеете, в принципе, человек не подходит,
никак не говорит вам о том, что тебе надо, как о тебе позаботиться. Если человек не обнимает вас, когда вы плачете, при этом знает, что для вас объятие – это очень целительный момент. Когда вы расстроены и чем-то озадаченный, человек не пытается вас утешить, а сохраняет такую дистанцию холода. Игнорирование естественных потребностей, особенно это касается детишек и взрослых родителей, взрослых родственников, которые не могут сами себе обеспечить тепло, не могут обеспечить себе воду, еду, комфорт физический. Это тоже является невербальным пренебрежением. И последнее – это невыполнение обещаний, молчаливое. Когда вам человек что-то обещал свозить вас куда-то, обещал сводить вас на свидание, но при этом ничего не делает, и если вы ему не напоминаете, как будто бы этого не было. Ой, я забыл. Еще один важный момент. Человек после того, как вы ему напомните, он не выразит капельки сожаления, ни капельки эмпатии. Он скажет: ой, забыл. Понимаете? Никакого взаимодействия, никакого понимания. К сожалению, увы и ах. И действительно, это может очень сильно ранить. Это может делать очень-очень больно. Просто потому, что вы ощущаете это как насилие, но пока, например, не умеете об этом говорить. Говорить о том, какие ваши потребности. Свои чувства обозначать. А что я сейчас чувствую? Вы не умеете считывать ощущения тела, которые на самом деле нам сигнализируют: эй, в наши границы вломились. И у меня есть курс по границам. Если вы чувствуете, что вам нужна поддержка, вам нужно видение, вам нужно максимум информации, выстраивание границ, в том числе в отношении невербального пренебрежения, приглашаю вас, пишите мне в личку. В ближайшие 3 дня вы сможете получить скидку на этот курс.